Кирюшка, будь калекой, папа. Но мечтаю я немножко быть мирить и дуба рва. Мама учит дипломатом, сделать будущее меня. Папа учит адвокатом, чтобы стал богата я. Я их убуждаю серьезно и киваю им в ответ. А потом прибрызгу деду, у него спросить совет. Не хочу быть дипломатом, адвокатом не хочу. Буду родиться солдатом, деду громко закричу. Ну а ты, любимый деду, унесся мне в ответ. Эх, мой милый непоседа, офицером будешь, да. Я тебя услышу, деда, генералом стану я. Будь сейчас за ней поседа, но теперь мечта моя. И скажу я за обеда маме, папе и коту, что пойду, мой милый деда. Я в военный институт, там я занят буду дело. Все науки изучать, там меня научат смело маму, папу защищать. А погоны на рубашке, а погоны на рубашке, дом на кожаный ремень, и ботинки, и фуражки. Будет чистенький мерень, и все девочки задорно улыбаться будут мне, как домой поеду формы. Дяди, тети, стены мне, пусть я маленький рожка, пусть я взрослый дичета. Вот такая вот немножко защищать страну мечта.